Год назад куб дров стоил 250 гривен, сейчас у нас все пенсионеры не то что забыли, 400 гривен стоит куб дров, 400 гривен, 3600 тонн угля, при пенсии 1200, как она себе может купить машину дров? Никто не контролирует, 250 гривен, 400 гривен, город требует 450 Субсидія на тверде паливо. Всі оформлюють? По, почекайте, будь ласка. Е, е, зніміть, будь ласка, У мене до вас питання. Ви контролюєте процеси інформування, там, щоб люди приходили, оформляли? Субсидії -суб на тверде пало. Ще раз кажу, я якраз у вас Вітіна Петровна був. І там дуже, я так зрозумів, що є питання про те, що ну, взагалі люди, ну, можливо, ще не розуміють, що цей процес він може тривати там, два місяці. Що цей процес він не так. Що зараз, прямо зараз, треба йти і оформлювати вже прямо сьогодні. Нас, я вибачте, я, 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 я продовжую. З Києва приїжджали е, аудітори, я був якраз на зустрічі, якраз по, о, по сидіям на тверде палу. І там в нас в Одеській області дуже жахлива, жахлива ну, ситуація в плані того, що в нас є одна кількість домогосподарств і є кількість людей, які оформили на тверде палу. Найгірші показники в Одеській області. Оце є до вас і завідається. Я побалакав з Світланою Борисовиною. Я, я спеціально дуже цього. Цьому питання придав багато уваги, коли був на прийомі у Валентині Петровні. І зараз до вас звертаюся. У нас виконання десь там 3600 по районі. Коли інші області вони виконують план, це там 60-80 Що таке план? Тобто є 5 тисяч домогосподарств і з них там 4 тисячі домогосподарств собі оформили субсидії на тверде оформили люди, не Ми не не А Коли людина оформила. Вона так рано чи пізно вона її отримає. Але тут питання в тому, що навіть не оформлено. Це просто, це робота, це, це звичайна роботи. робота. Давайте може, якось ще окремо зберемося по цьому питанні, або зараз поцільна рада і ще раз побалакатиме. Але, але не прибивайте, будь ласка, це дуже важливе питання. От ви тим самим можете ну, трохи понижувати градус народного невдоволення. же там села. І ви ж можете. Цим сказати, що люди, будь ласка, всі хто може, всі на оформлення цієї субсидії. По попередньому році, так, да, були дійсно затримки, да, було те, було все, було третє, десяте. Але люди тільки оформили, не отримали так чи інакше. І я зараз скажу про те, що навіть не оформлюють. Не оформлюють. Навіть, от, оце зневіра або ще щось, я не знаю, що там. Або люди бояться, що там цю субсидію потрібно потім якось буде повертати. Це все міфи. Це все, цього немає. Будь ласка, если у вас там до, сих пор... Это не миф. А что а это не миф? А ну а поясните, будь ласка. А, а теперь встаньте и поясните, будь ласка. Я объясняю, потому что у нас очень много населения пользуется природным газом. Значит, На твердое пало это. Природным газом, я говорю, это природный газ. Значит, они оформили субсидию где-то в августе прошлого года. Субсидия пришла в январе этого года естественно, у них оказалась экономия. У кого 3 тысячи, у кого 4 тысячи экономики за весь период. Лично. Я, я понимаю, это вопрос газа. Я говорю сейчас про твердое палово. Я говорю сейчас про дрова, уголь и жиженый газ. Ну, То, я вас призываю о том, чтобы просто повесить жирным красным объявление. Пожалуйста, приходите, оформляйте. Что для этого надо? Пожалуйста, у нас есть... Оля Михайловна, есть? Все, Все есть. есть, да. Так что, почему люди не идут? Почему они не хотят получить там, два на жижи на газы и так далее? Зачем? Почему? Так они получат рано или поздно. Ну хорошо, будет. Я сказать, они получили, мы <социативный> обнулили. <и не> <социативный> они же получили и так обнулили. 20 а субсидию до сих пор не могут получить. И в августе каждый день все веки, не понимаете. В августе, в августе, Да, в августе, в июле денег нет. Это раз во в части боевых дней раньше было субсидия даже не давали льготчикам. А сейчас бабушка выбирает, или мне получить 100% -го. то, что у меня есть, я участник боевых дней на пенсионеры. Чем не взять субсидию? Субсидию как бы они лежали Субсидию не берут. Вот это уже отражение минус того процента, который есть. А льготы на 50% вот. тоже -то -то сократили. Если было там 400 кубов газа, стало 200. Тем не менее. Но тем не менее, ну, смотрите, я бы это не говорил, если бы по другим областям было такие же точно показатели. Но у ну, нас, получается, приехали и сказали, у нас самые худшие показатели после того, то, что бак более бак демократично относится к людям, и что может по-другому. Что может по-другому. Поэтому вот эти вопросы, вот эти все трудности, которые, возможно, они есть, связаны с получением. И мы более подробно это сняли все на видео, и это сейчас анализируется, и это сейчас вот как раз мы анализируем вот эти все проблемы, которые возникают. Ложен Может быть, не в других областях. Это еще зависит от льготной вот, категории, которая не хочет писать заявление. Они боятся, что потом они свои льготы не берут. Ну, не дают льготникам. То есть, основная и проблема... Что вы то есть, основная и проблема, это, это то, то что, что люди боятся потерять право на льготы. Хорошо, спасибо вам за информацию. Основная проблема, на мой взгляд, нужно выяснить, почему с такими большими задержками идут начисления, и люди получают на руки. Бабушки, дедушки, все нужно отапливать дом сегодня, а не 1 января, когда ему начислят субсидии. Откуда он еще два месяца будет брать деньги на вот основная причина. Нужно выяснить, когда обращаться. Хорошо, я, я объясню ситуацию. Смотрите, вот, например, как с зарплатами дешевых Мы не знали, когда нам дадут деньги, да? Ну, ну, дали же, дали. То же самое здесь. Ну, какая ситуация, такая тяжелая ситуация в стране. Но все равно, ну почему мы ее не оформляем? Ну сейчас, если говорить, что не дадут, все равно, как в прошлом году или еще что-то. Да, тут не идет речь. Безусловно, нужно оформлять, нужно подавать. Но нам с вами нужно сделать какие-то шаги и выяснить, почему так долго начисляют и выплачивают людям. Потому что, 30. понимаете, бабушка в селе, ей нужно купить сегодня дрова. У нее нет. Хорошо, у кого есть дети. Но есть такие категории населения, у которых нету, ни родственников, ничего, она хочет купить сегодня. Что она должна ждать два месяца не подвить, потому что, извините, по каким-то причинам ее не чистили. Этом... Ну, смотрите, э, я просто говорю, что вот когда приезжали с Киева, там было два главы администрации, я и еще один район, да? Вот нас вызвали там вот, как раз вот, объяснить ситуацию. Мы общались напрямую с киевскими аудиторами, с киевскими людьми, которые в министерстве работают, в министерстве суда. государства. Мы пообещали им, что мы скинем всю информацию, полностью широчайший анализ, предоставим о том, как происходит этот процесс, и почему процесс затягивается. Пожалуйста, я жду от вас в любом случае, жду от вас информацию. У кого есть конкретно, я сейчас то, что вы сейчас говорите, я все, все записываю на видео, это мы еще раз еще посмотрим, проанализируем и, и нададим информацию.